до слова запрошується заступ, э, заступник Никишев, Дмитрова, э, голови Чайнівської міської организации, організації підприємець Нікішин Дмитро Володимирович. Підготуватися голови Асоціації перевізників Круш. Добрий день. Меня пригласили э, сказать о проверках, о методах э, противостояния незаконным действиям и решениям субъектов главных полномочий. Если интересно, кратко объясню. Значит, что такое чиновничество субъекты главных полномочий? Это на сегодняшний день самый прибыльный и самый безответственный бизнес в Украине. Это бизнес. Чиновники – это бизнесмены. Поэтому не нужно никаких экивоков и каких-либо других надежд на то, что э, вы можете до них достучаться, что-то им объяснить со своей точки зрения. Нет, это ваши конкуренты, это бизнесмены, в отличие от вас, не имеющие никакой ответственности за свои решения и действия. Поэтому некоторые родственные э, ассоциации э, включили в свою резолюцию об уменьшении проверок. Это наивно, смешно. Почему? Потому что, во-первых, проверки и поступления от проверок занесены в бюджет, то есть суммы штрафов уже в бюджете. Второе, данным чиновникам для того, чтобы развиваться, плодиться, как саранча, сейчас они это делают, им нужно имитировать бурную деятельность. Следовательно, они будут имитировать такую деятельность. Поэтому, если ведется протокол, я думаю, ведется протокол. Протокол ведется. У меня конкретное предложение, в отличие от предыдущих ораторов. Есть э, статья 166. Запишите, пожалуйста. 166 Кодекса Украины про административное судочинство, судопроизводство, КАСТ, сокращенно КАСС Украины. В этой статье в суду, вдумайтесь, дается право, не обязанность, а право. В случае, если суд установил незаконность действий, решений, бездействия субъекта главных полномочий, вынести отдельное определение. То есть суд установил нарушение, но может вынести отдельное определение, а может не вынести. Так да тогда вопрос, а сколько стоит не вынести? Поэтому конкретное предложение в статье 166 каз Украины заменить слово может на слово «забавязанный». И что мы этим добиваемся, господа? Мы можем не уменьшать количество проверок. Мы просто делаем их невыгодны для этих бизнесменов, так называемых. Если каждое их действие, если каждое их э, решение, мы все равно должны обжаловать в суде. И при этом обжалование будет применяться автоматически 166-й, и он будет за это нести ответственность, ему не захочется а. Принимать незаконное решение. Б. Незаконно действовать С. Незаконно не возвращать вам ПДВ и так далее и тому подобное. Это мелочь, но это очень логическая мелочь. Против нее очень трудно что-либо что возражать, это как восход солнца на востоке. Если Суд установил нарушение он должен про это реагировать. Если милиционер увидел преступление, так он что, может на него отреагировать, а может нет? Это смешно. Но суду такие почему-то привилегии э, этим самым товарищам Киваловым, вот, героям Майтана, такие даны полномочия. Это он выписывал каст. Следовательно, это первое предложение. Второе предложение конкретно, ясно, четко. Решение Европейского суда вся цепочка, то есть если решение в сторону гражданина против э, государства и против определенных чиновников в лице государства, значит, соответственно, вся цепочка увольняется. Судьи высших судов, судьи апелляционных судов, судьи первых судов и те э, державные службовцы, которые рассматривали данный вопрос. При э, вынесении решения высшим судом все судьи апелляционных судов и судьи первых судов и также э, те, кто рассматривал державных органов вон. При апелляционном суде, при рассмотрении э, апелляционного суда, все судьи э, первых судов первой инстанции, если они вынесли три, ну можно тут уже спорить, три или пять решений в течение года, вон. То же самое, если выносится решение, вступает в законную силу о том, что действие, бездействие решения субъекта главных полномочий Незаконно, значит, соответственно, первое такое решение в течение года, неполное служебное со со соответствие, второе вон. Кому захочется тогда что-то по вам делать незаконно. Я очень в этом сомневаюсь. Далее, существует в... А налоговой, в милиции, в прочих органах так называемые э, управления, отделы и так далее, и так далее внутреннего контроля и прочих э, отделы, прочих бездельников, где сидят отставные, вышедшие в тираж, любовницы, руковод, руководители этих предприятий. И у меня такое ощущение, что вот понимаете, ну видимо у них что-то или с головой не в порядке, или умственно неполноценное данные лица. Сотни, я повторяю, не оговариваясь и не преувеличивая, сотни наших жалоб. Идут в эти отделы. Ни одной жалобы за 15 лет не было в этих отделах управления и прочих удовлетворено. Все без исключения удовлетворены судами по тем же самым аргументам, которые подавались вот этим вот глушом, э, я по-другому их не назову. Значит, поэтому, господа, вы тоже обжаловали, административные обжалования проходили и все и все. Вы э, подаете четкое, обрундованное какое-то жалобу, Заявляете, и спрашиваете у этих, э, ну не буду больше, значит, э, у этих товарищей. На каком основании принято, принято решение на представе вот такого-то акта? Этот акт вызван судом незаконным. Вот смотрите, есть такое решение суда? Да, есть. Я уже специально с ними как саморешенными разговариваю. Да, есть. Значит, это решение вступило в законную силу? Да, вступило. Акт отменен, отменен. Другие, есть акты или э, доказательства вины э, платника податки? Нет. Так что тогда? А мы считаем, вы все равно виноваты. Если вам не нравится, обращайтесь в суд. И так говорится на каждом рассмотрении. Если обращаться в суд, э, вопрос, зачем нужны эти отделы, которые мы содержим за собственные деньги. Резолюция пожалуйста, внести изменения в определенные нормативные акты об упразднении таких управлений, отделов, внутреннего контроля, администрирования и так далее, и так далее, и так далее. Если в суд, то в суд. А в суде, как я уже сказал, 166-я. И заканчивая, я послушал вас всех и пришел к выводу, и это основано на моем опыте, что украинцы живут гораздо лучше, чем они заслуживают. Гораздо лучше. Господа, про те проблемы, которые вы рассказывали, с которыми я столкнулся, чиновники должны как елочные игрушки быть развешены на деревьях. Вы же все ждете, когда вам кто-то придет и за вас решит ваши проблемы. Здесь у вас на Украине. Мне очень понравился, не помню, Минцов или кто-то сказал на ток-шоу, где висят постоянно вот эти 20 одних и тех же рожь, Вот. Он спросил, господа, а сколько человек голосовало за Тимошенко? 11 миллионов. А где хотя бы 1 миллион приверженцев Тимошенко, когда вот, э, ее там садили и прочее? Нет. Потому что менталитет Хохлов определенный. И пользуясь вот этим менталитетом, чиновники, и здесь э, запроваживают свой бизнес, так называемый. Господа, я э, представитель громадской организации. Да вот в громадской организации, которая защищает права предпринимателей, и э, ни один человек, которому защищали, не скажет, что мы неэффективно защищаем. Да вот в этой громадской организации раз, два, я Так же Также здесь, сколько предпринимателей, а пришло там 200 человек и так далее, и так далее. А, вы не хотите защищать свои права и интересы. Вы стремитесь дать взятку скорее, чем решить свои права и до конца бороться за свои права и интересы. Поэтому имейте, что имеете. Все. Obrigado.